И снова здравствуйте, с вами Гармонь на видеоканале Владимир Ланских в YouTube. Приятного просмотра. И снова здравствуйте. Видеоканал Владимир Ланских сегодня находится 26 октября 2023 года в Липецкой городской библиотеке семейного чтения. До скорых встреч в эфире. Браво! Поют девчата,
Браво! Так, разговорчики. На гармонии играет Алексей Николаевич Бандоркин. Первым отводишь свой взгляд, огонь.
Молодцы! Hey,
рядом, хуже нету тебе. Ой, пристану, пока молодая, постарею, подурнею, буду не такая. Я на эту, на гармошку приколю вот это один, чтобы этот гармонист к нам на улицу ходил. Правильно хотела, правильно, неправильно, кому какое дело? Не то ты, Леша, играешь, не то ты и балуешься. Скажи, Леша, дорогой, а в какой волнуйся? А я иду, встану и подумаю, как будто самый не дурак, а гоню за дурою. Не горюйте, бабоньки, что мужиков мало. Из Китая привезут 4 самосвала. Правильно пропела, правильно, неправильно, кому какое дело? А где тебе беда? В нашем переулке
Вот и подошел наш сегодняшний вечер в Липецкой городской библиотеке семейного чтения. Концерт очень хороший. Эти люди любят петь. Большое им всем спасибо. Большое спасибо Алексею Николаевичу Бандуркину за то, что меня пригласил прийти сюда, поснимать. Я к ним сюда уже второй раз прихожу. Я люблю к ним приходить. Большое спасибо режиссеру Надежде Ивановне Зайцевой за организацию, за подбор этих песен. Да. До свидания. До скорых встреч в эфире.